всех. С вами Юлия Акунина и я вас приглашаю в путешествие по миру. Из-за осенней киевской погоды мне захотелось продлить лето, поэтому сегодня я прилетела в столицу лазурного побережья Турции в Бодрум. Бодрум. Место в Туреччине, на півночі затоки Гекова, в егейському море. Население близко 32 тысяч осиб. Добрый день. Первый раз в Бодруме? Да. Нравится? Очень. А что нравится? Море, солнце, люди. Все нравится. А вообще в Турции не первый раз? Нет, не первый. Чем бодрым отличается от остальной Турции? На твой взгляд? А, меньше завернутых людей. Каких? В а, Франже. Угу. А, ну, а море отличается? Море отличается. Море очень чистое. Игейское, наверное, поэтому. Спасибо. Бодрум – это крупнейший город полуострова Бодрум. Природа этого острова напоминает природу Греции. Бодрум – один из самых популярных турецких курортов на элитном побережье Эгейского моря. Да, в отличие от других турецких курортов едут исключительно французы, скандинавы и англичане. Но если уж вы в Турции, то обязательно нужно попробовать турецкое мороженое. А секрет не во вкусе турецкого мороженого, а в шоу, которое они тебе предлагают. приобрести карикатуры своих любимых актеров. Бодрыми великолепные песочные пляжи и невероятно прозрачная вода. Климат Бодрума считается самым полезным во всей Турции. В отличие от Средиземного моря, даже в самый жаркий август температура воды в Эгейском море не превышает 25 градусов. Водрум построен в едином архитектурном стиле. Здесь запрещено строить дома выше трех этажей и красить их в любой другой цвет, кроме белого. Бодрум в минулому називався Галікарнасом і був заснований у 8 столітті до нашої ери як столиця грецької держави Карії. Сучасний Бодрум веде відлік своєї історії з 1402 року. Главным памятником Бодрума является мавзолей царя Мавсола. Именно от усыпальницы Мавсола произошло понятие «мавзолей». Мавсол або Мавзол правитель карії в середині IV століття до нашої ери у сучасному світі. Ім'я Мавсола найчастіше згадують з поняттям «мавзолей». завдяки мавсолу. Ця назва тепер стала загальною для величних пам'ятників. Мавзолей був сооружен в VI вікі до нашої ери. Захоронення простояло 19 віков, прежде чем воно було разрушено землетрясенням. Сьогодні мавзолей є єдиним місцем із семи чудес стародавнього світу, від якого залишилися якісь фрагменти. остатки мавзолея были разобраны рыцарями и уанитами на строительство замка Святого Петра. Главная достопримечательность Бодрома – это замок Святого Петра, который рыцари Родоса построили в 15 веке на месте древнего Акрополя. имеет несколько башен, в которой воссозданы интерьеры древних веков, рыцарские обеденные залы и тюрьма. Это статуя безголового военачальника. Ее голова специально была сделана съемной и менялась каждый раз на лицо нового коменданта. В замке Святого Петра находится уникальный музей подводной археологии. Здесь собраны находки, поднятые с дна моря. Этот музей известен во всем мире. Появление этого музея возникло спонтанно, после того, как местные аквалангисты начали находить на дне морском бесценные древние амфоры. В музее представлены сотни древних амфор, монет, оружия и изделий из стекла. Некоторым экспонатам более 30 веков. Ще одним свидетелем великого прошлого бодрума являється амфітеатр. Амфітеатр був побудований в період правління царя Мавсола приблизно в 4 столітті до нашої ери. Пізніше, за часів Римської імперії, амфітеатр був перетворений на місце гладіаторських боїв. Его вместимость примерно 13 тысяч человек. Сейчас здесь устраивают масштабные концерты, а вот театральные постановки уже не показывают из-за шумной магистрали, находящейся рядом. Ипподром делится на западную часть и восточную. Разделяет их маленький полуостров, на котором находится замок Святого Петра. Тихий район, граничащий с пристанью, более подойдет для пляжного и семейного отдыха. Однако едут сюда не за тихим, спокойным отдыхом, а за бурной ночной жизнью, так как этот город считается самым тусовочным в Турции. Попробовать кухню со всего мира. А вот какое блюдо является фирменным на Лазурном берегу, я решила попробовать в турецком ресторане с видом на Эгейское море. Здравствуйте. Какое блюдо является фирменным? Что вы рекомендуете попробовать именно в Бодруме? Бодрумська національна їжа це багато різновидів кебабу, а спеціальний кебаб із баранини просто незабутній. Покажіть, що ви рекомендуєте. Це наш фірмовий кебаб, який готують тільки в бодрумі. Обжарюємо картоплю і приправляємо соусом із йогурту. Після чого подаємо з кебабом. плиз. Спасибо. Мне порекомендовали специальный кебаб, который можно попробовать только в Бодруме. Ну что ж, остается ждать. Це фірмова турецька страва, яка називається Мезес. Вона подається з йогуртом, м'ятою і спеціальним томатним соусом. А це червоний перець барбекю з оливковою олією. А це шматочок моря, свіжа морська страва. А це теж фірмова страва, сир Іллюмі». Її назва грецька, але приготування турецьке. Ми обжарюємо сир на грилі, а потім приправляємо петрушкою. Салець, А це сезонний салат із овочів. Огірки, морква, петрушка. приятного аппетита. Спасибо. Но вот никогда в Турции не получается заказать одно блюдо и скушать. Вот всегда получается вот такой шикарный турецкий стол. We for you. Kind of the kebab. Okay. Ми приготували це спеціально для вас. Три види фірмового кебабу. Перший – але назі кебаб. Це свинина? Ні, це баранина з йогуртом. А цей кебаб готують тільки в бодрумі. Він з яловичого стейку. Його підсмажують разом з картоплею, а потім нарізають і подають з соусом із йогурту. А це баранина. Ми готуємо баранину за фірмовим рецептом, варимо її близько двох годин, а потім смажимо її з грибами. Смачного! Ну что, приступим. Я, наверное, выберу все-таки себе кебаб, который бодровский, фирменный. Ну что, приятного аппетита, приезжайте в Бодром. Основная жизнь в Бодруме начинается после полуночи и заканчивается только к 6 утра. Новое паломничество всех тусовщиков – это ночная дискотека «Галикарнас», имитирующая античный амфитеатр. шоу и пенными вечеринками. Этот клуб открылся примерно 20 лет назад. Находится он прямо на набережной. Из него открывается потрясающий вид на Бодрумскую крепость. Низкоклуб работает с мая по октябрь Собирается в нем до 5000 человек Добрый вечер Добрый вечер Ты здесь живешь или отдыхаешь? Я люблю С чем? Отличається от других городов Турції, Турсе Турсем особливе місто в Туреччині. Катамаран или Бодрум Марина Клаб – это ночной клуб на воде. Сейчас такие встречаются часто, но этот клуб был самым первым и по отзывам считается лучшим. Пойду и посмотрю. Кабель, набрав пассажиров на борт, отправляется в море. Каждые 30 минут на катамаран отчаливают вот такие лодки, на которых можно прибыть туда и вернуться обратно. пришла намного позже всех гостей. Я практически обошлась без очереди и еду на индивидуальном туре. Впервые на водном такси ночью отправляюсь на дискотеку. Вот так вот часть по волнам. Впечатления незабываемые. Кто будет бодрыми, обязательно воспользуйтесь водным такси, чтобы попасть на дискотеку Катамарану. Нижняя палуба бодрум Марина Клаб полностью сделана из стекла, через которое видно морское дно и морских обитателей. Стороны и имеет три палубы. Если у вас нет желания танцевать, то можно просто сесть и любоваться морем или танцующими. Но музыка здесь очень зажигательная и атмосфера горячая турецкая, поэтому вряд ли можно остаться на месте. была я, Юлия Акунина. И не забывайте, в мире еще много интересного. До встречи через неделю.